не бартерные сделки проводить, а уже обмениваться деньгами, как и признано в мире, что лучшая форма обмена ⁇ это все-таки деньги, независимо какие. И вот тут через банковские учреждения, и вот тут начался рост, в принципе, сам по себе экономики. Потом была либерализация налогового законодательства. У нас ввелся один из таких профессивных налогов, который до сих пор используется, кто мне скажет, какой, который предприниматель использует, потому что единый куда-то. И благодаря этому денежная масса закрутилась. Но был еще введен и другой налог, кто мне да. скажет, какой, который платит каждый, независимо от того. Социальный налог. Нет. Третье? Независимо от того, он вообще зарабатывает официально или нет. Как То есть каждый день, когда вы заходите в магазин, вы 20% товара доплачиваете. И как бы ни печально ни было, но в последние несколько лет именно ПДВ является основным налогом в нашей стране, который наполняет казну. Хотя, в принципе, налог, которого не должен быть. Да, должен быть налог. Это налог с доходов физических лиц и налог с доходов прибыли предприятий. Вот эти два налога в основном в цивилизованном мире обеспечивают, в принципе, бюджетные э, поступления. Вот э, ну, так вот, смотрите, вот, это вот идет первый цикл, видите, потом идет цикл падения, а дальше попал вот, цикл глубокого падения, вот этой деградации. Э, и если брать это 2002, почему то разбалансирование пошло? Э, Чуть-чуть попозже. Э, период расплансирования было еще введено такое понятие, как performance-based budgeting. Кто не знает, это программно-целевой метод. Кто-нибудь слышал о нем? не под выделяются. А? не под программу выделяются. А? выделяются. Не совсем. Если брать бюджет, любой, в принципе, государственный бюджет, местный бюджет, то по функциональным признакам определяется направление, на что тратится. К примеру, там, охрана здоровья, там, образование, там, социальные там, вытраты, да, там, неважно что. И вот под вот эту вот раздельную функцию да, составляется своя, свой паспорт программы. Все. И вот, вот все ударки, которые в отношении вот этой функции, они все закладываются в паспорт программы. Дальше, если нужна какая-то детализация, то под этот паспорт еще есть код программы, который его формирует. Я в конце, я вам покажу примеры, как оно все выглядит, чтобы вы понимали и хотя бы можно было, знаете, на, на примере пощупать. Вообще он взялся из Соединенных Штатов Америки, из корпоративного сектора. То есть, когда появилось понятие экономическая стратегия, что нужно планировать не только лишь на сегодня на завтра, а иметь какую-то стратегическую цель и к ней двигаться, к примеру, в развитии государства то э, нужно было понимать, а как же двигаться, и на какой период времени это должно быть. И э, кроме стратегических целей появляется среднесрочное планирование. И вот это как раз в корпоративном секторе. Э, в бюджетах впервые, это в 60-х годах э, в Министерстве обороны США было применено. Э, среднесрочное планирование, это планирование на три года. А потом оно... Закрутилось-закрутилось, увидели эффективность. Почему? Потому что когда вы такое планирование делаете, вы ставите целью. И вот во всех программах, в паспортах программ, вот именно вот бюджетных, не целевые программы, как вот обычно мы себе воспринимаем, да, там программа развития дорогого города, да, там условно там, либо там какая-нибудь программа интересная, там хорошая семья, то это немножко другое. Это к этому не особо имеет отношение. Вот целевые программы это в сторонку, А вот бюджетные программы мы сейчас смотрим. И вот в бюджетной программе там есть четыре группы показателей, которые всегда рассматриваются. Первый – это продукт. То есть вы должны знать, что ваше ведомство производит. Ну, вот какая, допустим, вот функция, там, к примеру, там. Ну, ну давайте возьмем, дело производства, да, дело дело производства. Какая у них функция? Кто мне скажет? документов. Абсолютно верно. И вот у них продукт, это, допустим, вовремя направленные письма, полученные письма и составленные ответы на них, либо перенаправленные тому, того, кому это нужно. То есть у них свой продукт вот именно вот такой, что это было все вовремя. Да, например, количество писем в среднем обрабатываемых в вот. год. Следующий компонент это идет эффективность показатели эффективности, они устанавливаются от того, какой продукт вы делаете. То есть были деньги, потрачены правильно. Потом идет показатель качества. И вот тут уже количество денег, допустим, 100 тысяч гривен там, на одну единицу да, потрачены, когда вы, например, заменить компьютером и сократить этот процесс, допустим, в пять раз. И затраты будут тогда стоить 20 тысяч. И тут вы понимаете, что качество страдает, да, там. либо руками лучше работать, либо на машине. И вот эти все взаимо... взаимные моменты, да, которые они себя, ну, тут поддерживают и взаимоисключают, их нужно анализировать. Это та ключевая проблема, которую до сих пор в нашей стране не сделали. Вот в период с 2003 года да, вот по 2008, вот этот промежуток времени, когда уже программа целевой метод в целом по Европе гуляет, по миру, по Австралии, по западному полушарию, то мы еще к нему только лишь приближаемся. Мы очень ожидали, что в этом году э, Министерство финансов представит в первый раз вот, среднесрочный план, бюджетную резолюцию, допустим, на три года, которая будет прописана. Это э, первая ласточка с установлениями значений для составления проекта государственного бюджета. Но в этом году этого не произошло, хотя Данилюк очень-очень этого хотел, они и так уже в не вкладывались, поэтому в этом году сделали на один год. И вот в нашем бюджетном кодексе прописано, что все бюджеты будут переходить на программный метод с 2017 года, с 1 января. Но я, если честно, я очень в этом сомневаюсь. И, скорее всего, будет принято решение в конце года, там, когда будет приниматься бюджет, э, и будут перенесены положения бюджетного кодекса, опять перенесено это на еще какой-то период времени. Просто элементарно не готово. Казначейство готово, Министерство финансов еще не готово, местные бюджеты относительно вообще не готовы. Насколько я знаю, единственный город, который параллельно делает планирование местного бюджета по программно целям методу, это город Киев. Все. Но программного обеспечения в казначействе, которое это обрабатывает, его еще пока нет. Поэтому пока мы тупчимся на месте. И еще же почему этот инструмент очень важен, потому что многие вещи, когда мы планируем, мы планируем что невозможно, к примеру, там постелить все в за один год. Парк. Нужно это планировать в какой-то более долгой перспективе. И вот когда мы планируем в более долгой перспективе, мы понимаем, что в этом году, например, будет подготовка центральной улицы вот так вот, это вот так вот сделано, и в следующем году будет сделаны, допустим, центр районов, а дальше уже внутри квартала, какая-то. И вот когда мы стратегически мыслим, мы понимаем, что нужно делать это постепенно и большого слона кушать маленькими кусочками. Вот пока у нас еще проседает, у нас все еще зацеплены на самом процессе. А, период разбалансирования, а страшнее всего это был, конечно, период деградации, когда он начался. И тут ряд таких вот показателей. Это какой? Мировой. Абсолютно верно. Мировой финансовый кризис 2008-2009 годов, который произошел из США, когда выпали пузыри по строительству кто недавно смотрел фильм как раз об этом кризисе. Много и... было снято. Как? Их несколько раз было снято. Не, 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 самый последний, вот он недавно в кинотеатрах прошел. Финансовая и Ставка... да. на понижение. Да, да, да. да игра на понижение. Игра да, на понижение. Игра на понижение. Очень а, рекомендую. Это процесс начался, а сам кризис произошел уже в этот Лопывание. Поэтому игру на понижение посмотрите для того, чтобы понимать вообще, что произошло в мире в этот период времени. Следующее, что было у нас? Абсолютно верно, когда Юлия Владимировна подписала вместе с правительственным Путина договор на закупку газа по формуле. Это в принципе, с одной стороны, правильно, но для нас почему-то, в отличие от стран Европы, цена кабальная была помнит какая цена была на вас 450 абсолютно верно 450 долларов за тысячу кубометров что в принципе для нашей страны было непостижно но э, еще важный фактор сыграл в этот период времени какой выбор, выбор. когда э, люди единственное время у любого гражданина когда он влияет в принципе на экономику страны это период голосования то есть избирает то или иную политическую силу, он выбирает себе, в принципе, и экономическое будущее в том числе. Потому что в нормальных странах политическая сила, кроме того, что говорит, что там, там землю народом, там земля колхозникам, да, там фабрики рабочим, они еще говорят, что мы будем делать какие-то, ну, допустим, там экономические шаги. К примеру, мы стабилизируем экономику, мы там будем удерживать курс каким-то таким-то образом, мы будем развивать какие-то такие-то отрасли. И в предвыборных компаниях ну, в принципе, ориентируемся, кроме того, что нам нравится обычное лицо, еще тот экономический курс, который мы выбираем на выборах. Так вот, э, вот эти газовые контракты практически произошли э, под выборы в этот период времени. И э, вместо того, чтобы в тот период времени начинать повышать цены на коммунальные услуги, их задержали. То есть тогда все когда-то на повышение. Больше мы их не допускаем. Делаем такое вот, например, ограничение. Мы людям даем бесплатно газ, но, по сути дела, платят опять кто? Народ. В виде расходов из бюджета. То есть, понимаете, так как сами себя сжираем. Мы себя долго можем обманывать, но не может человек, если цена на газ, допустим, 450 долларов, платить всего лишь 30. Откуда остальные брать, допустим, 400 20, правда? Абсолютно верно. И вот, как говорит глава нашего центра Виктор Таранта, это, это такая мифичная истота, знаете, бюджет, который все думают пощупать, поддержать, но на самом деле он не такой большой, как кажется. В свое время, когда то проводили исследования на все обещания популистов от дня независимости до сегодняшнего, да, необходимо для обеспечения всех обещаний 2,5 годовых бюджета. Это абсолютно нереально. И каким бы образом мы не кричали, что нам нужно повышать сейчас зарплаты, пенсии и все остальное, это нужно делать с чего-то. А этого сейчас нет.